приехала на море и хочу вам показать зад киндер, потому что меня давно не было. Это нежный зефир. У меня еще есть такой. Еще есть коробочка «Мой малыш». Вот такая. Ну и на задней стороне. Сейчас я достану. Здесь есть такой крошечный мишка и малыш. Сейчас я посмотрю, как его зовут. Аленка. Найди коляску Аленки и покатай ручку. Здесь малыш пытается отдельно со своей игрушкой. А еще коляска есть. Коляска с сумочкой. Ну, мне попался сегодня малыш, а не коляска. Сейчас у Аленки колясочка вот такая. Сейчас поближе я покажу. Вот ее такая. Все, здесь еще есть такие: Аришка, Сашенька, Сонечка, Анечка, Юляша, Машенька, Егорка. Сейчас я открою зефир и закончу. Зефир вот такой. Внутри розовое, а здесь просто белое. Здесь какие-то мишки. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Пока-пока.